Спасибо, друзья. Вы спасли Валькирий. Сигрун, как все это вышло? Мимир, это ты? Тебя освободили, но... За свободу надо платить. Это правда. Бесчисленное множество зим мы служили Всеотцу. Но только благодаря его союзу с королевой мы получили долю свободы. Королева не ты? У Валькирии только одна королева. Богиня Фрея, когда Один обрезал ей крылья, я служила вместо нее, но Всеотцу этого было мало. С помощью древних чар он наслал скверну на моих сестер. Я пыталась уменьшить ущерб, заточив их там, где они не принесут вреда, но я тоже потеряла себя. Сигрун, мне жаль, что я не сумел помочь. Мне надо было попытаться сделать хоть что-то. Что будет с тобой теперь?